Доброе время суток, дорогие дамы и господа. Сегодня, как обычно, будем говорить о нашей недельной главе. Наша глава называется Мишпатим, законы. И эта глава покрывает, около 9, может чуть больше 8, чуть меньше 9% всех заповедей, приводившихся в Торе. Если у нас их 613, то в нашей главе приводится аж 53. И эти заповеди, они распространяются на все аспекты нашей жизни. Начинаются с рабства, взаимоотношения между людьми, финансовые законы, даже какие-то частично сельскохозяйственные законы покрывают все. И на самом деле очень странно, чего сейчас мы об этом говорим. Ведь, дамы и господа, только на прошлой неделе, в прошлый шаббат мы получали Тору на горе Синай. Гром и молния, видели голоса и слышали звуки. Такая эйфория. И начинает сразу, тут же моментальный переход. К чему? К рабству. Мы же только что вышли из Египта, только что стали свободными людьми. И первое, с чего мы начинаем, законы, которые дает нам Всевышний, это законы рабства. И не только речь идет о том, что, сразу нас так, как говорится, фейсом ап тейбл опустили на землю с горы Синай, а просто это какое-то кощунство, как только мы становимся свободными людьми, нам сразу говорить о рабстве. И такое впечатление, вот даже я могу услышать в начале этой главы, тормоза скрипят. Поскрипывают так тормоза, когда мы в нашей эйфории, в полете у горы Синай, где мы находились на уровне пророчества, как пророк Йехескель, медленно, а даже на самом деле не медленно, а очень быстро вниз скатываемся по этой горе, спускаемся на землю, начинаем говорить о том, что нужно любить ближнего, о том, как нужно возвращать долги и так далее, и так далее. Тормоза таки да скрипят. И понятно, что очень сложно остаться в этом состоянии эйфории после дарования Торы на горе Синай, когда мы говорим о каких-то простых повседневных вещах. Но на самом деле в этом-то и заключается весь иудаизм. Тора, она на небесах, лоба шамайми, да, она здесь, в этом мире, в нашем материальном мире, как я уже неоднократно говорил, иудаизм это не клуб по интересам. Это не только тогда, когда круто на горе Синай услышать и увидеть спецэффекты, а именно тогда, когда мы общаемся с друг другом, когда мы занимаемся бизнесом, когда мы покупаем и продаем, когда нам нужно возвращать долги. В жизни точно так же. Ведь я думаю, что, надеюсь, многие из вас, кто смотрит это видео, уже женаты, переживали эту эйфорию, момент свадьбы, белое платье, красивая купа в орхидеях, большая хала, жених такой весь наглаженный, все тебя поздравляют, дарят подарки, приходит первая брачная ночь, которую мы, конечно же, считаем деньги. А потом что? Шева брахот заканчивается, и что? Нужно стирать, покупки, содержание семьи, потом дети. Начинается бытовуха, которая нас действительно опускает вниз. Но на самом деле наша недельная глава дает нам ключ к ответу. Эйфория это очень хорошо. Но эйфория это не то, в чем мы действительно служим Всевышнему. Быть евреем у горы Синай, когда тебе вау показывают, как это круто, это элементарно. Иудаизм заключается, быть евреем это в служении Всевышнему во всем, в том, как мы делаем покупки для нашего дома, в том, как мы разговариваем друг с другом в семье, в том, как мы воспитываем детей, как мы возвращаем долги или как мы их себе зарабатываем. Эйфория, она хороша, но когда она проходит, начинается реальная жизнь. И наша глава в самом начале дает нам на это намек, потому что наша глава называется не просто Мишпатим, не Эйла Мишпатим, не вот законы или просто законы, а непонятным странным образом наша глава начинается с маленькой буквы Вав, маленькой такой черточки, называется Ве-Эйла Мишпатим, и это законы. Зачем, когда нам перечисляют законы, и это законы? И эта частица ставится тогда, когда пытается связать то, что было до того написано до того, с тем, что теперь пишется сейчас. И в этом и заключается главный урок нашей главы, что продолжение горы Синай, продолжение откровения, это не в том, чтобы мы опять были под впечатлением, а именно в том, как мы выполняем простые повседневные заповеди. Первая часть – это гора Синай, и плавно переходим к повседневной жизни. В этом настоящий иудаизм. Иудаизм это не в празднике. Иудаизм, семейная жизнь это не в белом платье и наглаженном женихе. Иудаизм это в том, как мы вместе делаем стирку, как мы зарабатываем и возвращаем долги. Поэтому, дамы и господа, желаю вам испытать как можно чаще эйфорию от откровения со Всевышним, но несите ее и за собой, и в наши простые повседневные законы, в нашу повседневную жизнь. Там настоящий Бог. Успехов, до встречи, пока.